Давайте сначала познакомимся. Меня зовут Таня Храпова, я UX/UI дизайнер. 3 года работаю в Авентике, успела поучаствовать в самых разных проектах, от лендингов до системы мониторинга подводных лодок. Сейчас в основном специализируюсь на сложных проектах, исследованиях. Из внутренних проектов занимаюсь развитием системы правил и рекомендаций для дизайнеров, о которой сегодня расскажу. Итак, о чем сегодня поговорим? Зачем вообще дизайнерам нужны какие-то правила, и в частности, зачем они понадобились нам? Как мы создавали нашу систему правил ведения проектов, с какими трудностями, болями столкнулись и как их решали. Также я расскажу, как система правил организована сейчас и как мы ее развиваем, и что изменилось и чего удалось достичь благодаря правилам. Итак, что было до? Представьте, идеальное рабочее утро, как сегодня весна, солнце, вы в предвкушении нового крутого проекта, готовы рисовать концепты, юзерфлоу, вообще решать любые дизайнерские задачки, собирать все премии Awards. Вам кидают несколько ссылок на фигму, вы все в таком же прекрасном настроении, минут 5 ждете, пока все загрузится, и видите примерно это. Одним словом, хаос. Хаос из макетов, блоков, хаос из страниц, хаос в нейминге, хаос в компонентах, причем если вы привыкли работать на автолейаутах, то здесь все собрано группировкой. Хаос в размерах шрифтов, элементов. И вот первая дизайнерская задачка, которую вам предстоит решить. Какой макет актуальный? Кстати, кто-нибудь знает ответ? Я тоже не знаю. А вообще, кому знакомы эти примеры? Поднимите руки. Спасибо. И в итоге время, которое вы хотели потратить на творчество, ушло на то, чтобы разобраться с макетами, с файлами и вообще созвониться с дизайнером, который работает на проекте, чтобы хоть как-то понять, что здесь к чему. Мы так жили, считали это нормальным, потому что дизайнер человек творческий, его нельзя загонять в какие-то рамки, и в итоге каждый работал как привык. Кто-то считал, зачем настраивать компоненты, если я уже 10 макетов отрисую. Кто-то считал, зачем следить за обновлениями фигмы, если и так все работает, а кто-то наоборот привык к структурности, к организованности. В итоге, что получалось на длинной дистанции, когда ты работаешь не один, а в большой команде, у которой много проектов, периодически приходится между ними переключаться, получалось, что вместо того, чтобы заниматься творчеством, ты тратил время на бытовые задачи. И это была боль не только для дизайнеров, это была боль для разработки, которые постоянно обращались с кучей вопросов, при этом вопросы повторялись от проекта к проекту. Боль для аккаунтов и клиентов, когда они несколько раз комментировали одни и те же макеты. Боль, когда кто-то уходил в отпуск. И боль для себя самого, когда ты путаешься в своих же версиях. При этом приходили новые сотрудники, тоже начинали что-то делать по-новому, потому что какого-то онбординга для них не было. В итоге все это отнимало много времени, снижало эффективность работы дизайнера и всей команды проекта в целом. Поэтому мы решили, что пора что-то менять. Что мы сделали? Мы зафиксировали самые базовые правила, как заводить проекты, как оформлять обложку, правила, касающиеся чистоты макетов, нейминга. Также договорились об использовании компонентов, как передавать макеты разработке. И создали базовый шаблон рабочего файла с установленной структурой. Мы назвали эту систему AVPromo. У нас даже была кнопочка, знаменитая хранительница системы. Это была коллективная работа, то есть над правилами работали разные сотрудники, когда у них было затишье на проектах. Как вы думаете, насколько хорошо это сработало? Все получилось. На тот момент это был прорыв. То есть появилась понятная структура файлов на всех проектах, единый подход к организации макетов внутри файлов,
мы стали меньше времени тратить на поиски, был только один вариант главной страницы, и также перестали повторять свои ошибки при подготовке макетов к разработке. Мы обрадовались, успокоились и приготовились жить долго и счастливо, но оказалось, что все не так просто. Почему же со временем магия рассеялась? Во-первых, никто не поддерживал правила, то есть Figma обновлялась, подходы к работе менялись, а правила оставались. Также никто не развивал правила, то есть они затрагивали самые базовые темы, при этом не учитывали специфику проектов, у нас появлялись новые проекты, то есть правила не были под них заточены. Потом, когда дизайнер работал над правилами, он писал их, исходя из собственного опыта, не взаимодействуя с другими членами команды, и этот опыт не всегда совпадал с мнением других людей. И также некоторые темы были раскрыты достаточно поверхностно и вызывали больше вопросов, чем ответов у новых сотрудников. Поэтому мы сделали выводы, поняли, что система правил — это не какая-то статичная вещь, это живой организм, за ним надо следить, им надо заниматься, и пошли на второй круг. Первое, что мы сделали, это назначили ответственного. Это сейчас я, как вы догадались. Организовали удобное пространство для совместной работы, выделили время, чтобы работа над правилами была не какой-то стихийной историей, а стала регулярной практикой, и наладили взаимодействие так, чтобы все члены команды включались в работу, чтобы учитывался опыт, мнение каждого сотрудника. Сейчас расскажу подробнее, как все устроено. На данный момент мы работаем над правилами в Figma. У нас есть страница с принятыми правилами и правилами в работе. Чтобы было проще ориентироваться во всем этом, мы сгруппировали темы по этапам работы над проектом, начиная от вводных и заканчивая оформлением кейса. Также ввели статусы для правил, чтобы сразу можно было видеть, что можно брать в работу, что уже готово, а что на доработке. И предусмотрели специальный блок для предложения новых тем. То есть у нас любой сотрудник, если у него возникают какие-то боли, непонимания на проекте, может рассказать об этом, и мы все вместе найдем решение. Или наоборот, бывает, что появляются какие-то интересные инсайты. То есть мы недавно занялись оформлением кейсов и решили тоже зафиксировать советы по этой задаче. Мы подумали о времени. Как я уже говорила, чтобы работа стала регулярной, мы выделили 4 часа в неделю на каждого сотрудника для решения внутренних задач. То есть для нас на практике этого оказалось достаточно, чтобы за одну где-то 2 недели разобрать какую-то тему, но в то же время не слишком много, чтобы как-то страдала основная работа по проектам. При этом сотрудник может распределить время, как ему удобно в течение недели. И самое главное, мы зафиксировали и передали это время менеджерам. У нас даже появилось специальное название, когда дизайнер в домике, и его нельзя дергать на проектные задачи. Также теперь, чтобы все были в курсе происходящего, все были максимально включены, все учитывалось, мы организовали регулярные созвоны со всей командой, где рассказывали о темах, над которыми работали, обсуждали их все вместе и давали обратную связь. Также мы не забыли про другие юниты, то есть вопросы, которые касаются разработки, обсуждались с разработкой, если касаются менеджеров, с менеджерами. При этом взаимодействие идет в обе стороны. У нас недавно было ретро по проекту, где менеджер озвучил, что периодически путает рабочие клиентские чаты, потому что они выглядят одинаково. Кстати, у кого-то была такая ситуация, когда написал не в тот чат? Спасибо. Мы зафиксировали правила, что на старте проекта дизайнер сразу делает несколько обложек для разных чатов. И зафиксировали правила общения в рабочих чатах, например, что не стоит писать в нерабочее время или скидывать какие-то фотографии с роллами из кафе. Наконец-то теперь все было учтено, есть ответственный, который следит за процессами, организовано рабочее пространство, выделено время, все максимально включены в работу, учитывается опыт и мнение каждого, но оказалось, что есть еще внешние факторы.
загорелись срочные проекты, и почему-то даже самый главный ответственный ушел в них с головой. В итоге на какое-то время пришлось взять паузу, и работа отошла на второй план. К тому же мы поняли, во-первых, что, оказывается, не всей команде интересно работать над правилами, кто-то включался активно, а кому-то больше интересны другие задачи. Правил стало много, они носили многие рекомендательный характер, и поэтому все в целом стало восприниматься как рекомендации. И когда мы работали, мы стремились каждое правило довести до идеала, чтобы вообще ни у кого не осталось вопросов, начинали закапываться. После третьего круга правок энтузиазм что-то делать падал, и правила висели в статусе на доработке очень долго. Но именно срочные проекты показали, насколько было эффективно работать по-новому, благодаря правилам и шаблонам с нашим ежегодным проектом для одного банка, который нельзя называть, справился один дизайнер, хотя обычно работало 3. Поэтому мы продолжили работу, учитывая все свои недочеты. Первое, что мы сделали, подумали о команде. То есть у нас была потребность, чтобы все понимали правила, знали о них, были с ними согласны, но с другой стороны не хотели никого принуждать, чтобы работали только те, кому интересно. Поэтому мы выделили 2 роли, что позволило нам выделить активную группу, которая непосредственно работает над правилами, и остальная команда уже подключается только на этапе финальных обсуждений. Также мы проанализировали все темы, выделили 3 типа. То есть есть обязательные правила, например, правила нейминга, подготовки к разработке, есть рекомендации, например, советы по оформлению кейсов, и справочная информация, например, команда проекта или как работать с переменными в фигме. Это позволило нам отделить главное и важное от справочной информации, ну и не пугать огромным объемом данных новых сотрудников. И также, чтобы уйти от бесконечных циклов обсуждений, мы решили не доводить тему до идеала, а идти по сценарию. Это позволило нам не закапываться, быстро доводить темы до финала и правила быстрее со статусом на доработке перемещались в статус «принято». Чего же мы достигли в итоге? Сначала покажу на примерах. Единая организация проектов и файлов. То есть дизайнер сразу понимает, где файл для показа клиенту, где для разработки, а где пространство для его непосредственной работы. Также единая структура внутри файлов, то есть единая организация страниц, блоков. Не нужно больше разбираться с фигмой, можно сразу погружаться в тему, в специфику проекта и начинать работу. Также в каждом проекте есть специальный блок, где зафиксированы все ссылки, которые могут понадобиться в ходе работы. То есть больше не нужно искать шрифты или, например, брендбук. И мы собрали библиотеку шаблонов. То есть когда нужна обложка для файла или для чата, не нужно думать, какой размер должен быть, что туда писать, а есть готовый шаблон. И собрали шаблоны для рабочих файлов, учитывающие их специфику. Например, это какой-то масштабный интерфейсный проект или быстрый промо-проект. В шаблоне уже есть структуры страниц, собраны базовые компоненты, заведены цвета, шрифты. То есть нужно только перенастроить под себя и быстро начать работу. В итоге правила для дизайнеров не ограничивают креатив, а дают на него время. То есть меньше времени уходит на бытовые задачи, больше времени становится для творчества и прокачки уникальных скиллов. Правила позволяют напрямую влиять на процессы в команде дизайна и в компании в целом. При этом ты чувствуешь свою причастность к изменениям, ты сам создаешь правила и сам по ним действуешь. Также правила — это отличная сплочающая команду практика, когда ты не остаешься один на один со своими проблемами, а можешь рассказать об этом и найти решение. Также правила стали базой знаний, где можно быстро получить ответы на большинство вопросов, возникающих в ходе работы. И правило «Готовый онбординг», который позволяет новым сотрудникам быстро познакомиться с нашими принципами работы и включиться в рабочий процесс. Что еще впереди?
Поскольку правила — это больше практическая история, мы планируем проводить регулярные ретро с командой, где будем собирать обратную связь, что используется активно, что хорошо, а что еще можно улучшить. Также мы понимаем, что бывает очень сложно начать действовать по-новому, поэтому, чтобы всем быстрее перейти на работу по правилам, хотим ввести инструменты контроля за соблюдением обязательных правил, например, обмен макетами или проводить ревью. Ну и, конечно, развивать дальше нашу систему правил, решать новые проблемы и обогащать новым опытом. Ну и поддерживать актуальность, следить за обновлениями Figma. И в заключение, что бы я хотела порекомендовать, исходя из нашего опыта работы над правилами. Во-первых, если у вас есть какие-то боли, с этим можно и нужно работать. Начните с главного, не зацикливайтесь на мелочах, не обязательно, что все получится сразу, может потребоваться не одна итерация, это нормально. То есть фиксируйте, решайте проблемы, идите к цели. Если вы работаете в команде, можно и нужно общаться с другими членами команды. У них может быть нужный вам опыт решения проблем или тоже схожие боли. Планируйте свое время. Чтобы начать что-то менять, не нужно много времени. Нам хватило 4 часа в неделю, вам может потребоваться и меньше. Главное — регулярность. И всегда могут быть какие-то внешние обстоятельства, те же горящие проекты. Здесь главное не сойти с дистанции. Если все же не получается, не страшно взять паузу на какое-то время и продолжать идти к цели. На этом все. Спасибо.